Ну, будь ласка. Ваши... Конечно, всех наших болельщиков с победой. Действительно, это ожидаемая победа, которую ждали все болельщики, все футболисты и мы. Это очень важно, в первую очередь, для ребят почувствовать уверенность, что все, что мы делаем, это приносит свои плоды. Я лично просто удивлен тем, как мы играли в первом тайме. Давно «Динамо» не показывал такой игры против «Шахтера». Надеюсь, и ребята сами это поняли и будут играть в такой футбол. Ну, Домогой всегда при стандартах очень опасен, и именно его агрессия, именно его желание забить мяч. Сегодня подали туда, куда нужно, и он забил мяч. И, конечно, это нам очень помогло. По-моему, Шахтер доминировал первые 10-15 минут. Любая команда, которая проигрывает 2-0, наверное, с принципиальным соперником будет стараться отыграться, будет стараться лезть вперед. И это психологический момент. И нашим ребятам было тяжело. Хорошо, что выстояли, хорошо, что Саша вытащил этот мяч. Но Шахтер команда очень высокого уровня. И то, что я сказал, что был первый тайм, но 90 минут прессинговать это не просто. Наверное, первые минут 10-15 было очень тяжело. С такой командой, как Шахтер, вы сами понимаете, невозможно прессинговать 90 минут.